Здравствуйте! Сегодня я приготовлю варенье из сливы с лимоном. Рецепт простой, быстрый, получается очень вкусно. Для этого рецепта нам понадобится слива, сахар, лимоны, вода. Сливы надо тщательно промыть, убрать веточки. Нужно убрать косточку. Полтора килограмма сливы, очищенные от косточки. Килограмм сахара, 100 миллилитров воды, цедры двух лимонов. Нужно выдавить сок без косточки. Сок двух лимонов. Ставим на плиту, доводим до кипения, до полного растворения сахара и провариваем варенье на медленном огне ровно час. Не забываем мешать. Прошел час варки, наше варенье готово. Разливаю по баночкам. Баночки 0,5 литра, простерилизованы, крышка тоже. Закрываю крышками, оставляю до полного остывания и храню в холодильнике. Наше варенье готово. Приятного аппетита! Подписывайтесь на канал и ставьте лайки.